Всем привет! В этом видео я расскажу краткий пересказ 25 главы в Honkai Impact. Сразу заранее поблагодарю всех за просмотр. Кто первый раз смотрит, не забудьте подписаться, поставьте лайк и, собственно, посмотрите другие видео на моем канале. Спасибо за внимание, а теперь перейдем к пересказу главы. По всей базе в Солтвейк воют сирены, и наши главные герои спешат действовать. Судя по всему, мехи заняли враждебную позицию, и ядра 10-го Хершера загадочным образом исчезли. Это было не ограбление, а скорее странное исчезновение. Более того, вызывает беспокойство тот факт, что все люди, отмеченные как носители Хершера господства, испытали внезапное и коллективное изменение своей личности. У них как будто отобрали их смысл существования. Когда они пытаются разобраться с ситуацией и становится понятно, что Хершер господства все еще жив, возникает вопрос о местонахождении Кианы, у которой есть прибор слежки. Постепенно они начинают понимать масштаб происходящего. В то же время в Гелиополисе Мэй направляется в определенное место, чтобы встретиться с Шакал, и предлагает ей сделку, используя необходимые ядра Хершера господства, которые очевидно действуют независимо, в надежде получить секретную информацию и поддержку. Они спускаются на лифте на особый уровень и по пути заводят разговор. После тщательного обсуждения Мэй приходит к выводу, что, возможно, Хершер господства не имеет возможности узурпировать ее силы, в отличие от того, что они предполагали ранее. Шакал кивает, слушая Мэй, признавая, что ядро ей бесполезно из-за отсутствия подходящего сосуда, а идея полностью активного Хершера несет в себе значительный риск. Мэй просит Шакал помочь ей получить доступ к театру господства, поскольку подозревает, что Хершер господства все еще жив. Шакал показывает Мэй машину, с которой может быть проще получить доступ к театру, но для ее оптимальной настройки и работы требуется больше ядер и времени. Внезапно ядра, кажется, исчезают в небытие, и Мэй убеждает Шакала запустить машину, несмотря на связанные с этим опасности. Мэй, не обращает внимания на Шакала, отправляется в театр господства, где ей не очень рады, поскольку марионетки заняты другим гостем. Мэй приходит в ярость, срывая любые планы марионеток, и некоторые из них разрывают связь с театром господства, чтобы не пропустить ее. Тем временем остальные пытаются получить доступ к театру господства, но не знают его местонахождение и как войти. Они опираются на теории, основанные на опыте Зели, трижды посетившей театр. Они обращаются за помощью к Зеле, которая участвует в миссии. Они используют машину, чтобы открыть проход, но только Броне и Фуфло удается войти одновременно. Тем временем люди, признанные сосудами Хершера, одновременно начинают впадать в кому. Теперь им остается только надеяться, что Броня и Фухуа найдут Киану и вытащат ее из театра. Они продвигаются по длинному коридору с винтовой лестницей, которая, кажется, не имеет конца, сталкиваясь с врагами на своем пути. Несмотря на свой прогресс, они понимают, что никуда не придут, а марионетки высмеивают их ситуацию. Броня предлагает дождаться подходящего момента, чтобы застать кукол врасплох. В то же время, внутри театра марионетки пытаются спровоцировать Киану, рассказывая о смерти Мураты Химека, и показывают камень стремительности в качестве доказательства. Киана проявляет зрелость и в разгар боя умудряется вырвать камень у марионетки, однако марионетка предупреждает, что Киане придется заплатить высокую цену. Киана переносится в собственное сознание и противостоит Хершеру пустоты. Она раскрывает свое намерение взять под контроль тело Кианы, что приводит к конфронтации между ними. Киана проявляет храбрость, понимая, что эта конфронтация неизбежна. В Арк-Сити Киана начала сомневаться в своей личности и личности Хершера бездны. Последняя говорит ей, что она Сирен, Хершер пустоты, а Киана просто субъект К-423. Однако Киана возражает, утверждая, что они обе являются продолжением Сирен, двух личностей, рожденных из глубочайших желаний. На этом этапе раскрывается больше о Киане и прошлом Хершера пустоты. Обе возрождают ранее раскрытые воспоминания, которые разворачиваются в Сибири в 2010 году, отмечая первое пробуждение Хершера пустоты и антиэтропия, и Шиксал искали ее, и на ее поиски был отправлен отряд Валькирий.
Капитан отряда могла покончить с ней, но, поняв, что она всего лишь ребенок, она предпочитает не делать этого, и этот поступок стоит ей жизни. Хешер пустоты в отместку за Беллу отрывает Зигфриду руку. Зигфрид не смог устранить ее из-за связи с дочерью. Киана принимает это воспоминание и показывает, что ее отец всегда защищал ее. Даже то, что он бросил ее, был способом обезопасить ее, поскольку он знал, что она была спусковым крючком для пробуждения Хешера пустоты. Это привело ее к встрече с Броней, Мэй, Терезой и всеми учениками и знакомыми из Санта-Фрей. Хешер пустоты предлагает Киане исследовать следующее воспоминание, самое глубокое, подавленное из всех. В этом последнем воспоминании, за несколько минут до битвы между Кианой и ее учителем, Хешер пустоты пытается напасть на нее. Однако кто-то защищает ее. Наконец они возвращаются в настоящее и проводят последний разговор, в котором обе пытаются убедить друг друга в концепции добра и зла. В конце концов, они обе приходят к выводу, что не могут сосуществовать и должны уничтожить друг друга, что начинает финальную битву между Кианой и Хешером пустоты. В разгар боя Хешер пустоты вызывает Бенарес, но она не атакует, так как Белла желает, чтобы Сирин обрела счастье и желает спасти их обоих. Наконец, Киана использует камень стремительности и побеждает Хешера пустоты с помощью решимости Химека. В конце концов, Хешер признает свое поражение и решает уйти, оставив Киану победительницей. После битвы Киана попадает в Санта-Фрею, где в дружеской атмосфере воссоединяется с Муратой Химека. Они долго беседуют во время прогулки по Санта-Фрее. Химека рассказывает ей о том, насколько повзрослела Киана, и передает ей последний урок, который перед смертью завещала ей ее капитан Рагна, о важности Валькирии и вселении в людей веры. Тем временем Фухуа и Броня пытаются найти Киану, но сталкиваются с дополнительной группой марионеток, преграждающей им путь. У Фухуа есть идея, вдохновленная второй теорией Эйнштейн, и она разрывает связь между марионетками и их хозяевами, позволяя им беспрепятственно сражаться с марионетками. Тем временем Мэй использует свои способности Хешера, которые невозможно отнять, поскольку Хешер господства уступает Хешеру Грома в силе. Мэй продолжает высвобождать свою несокрушимую силу, изнуряя себя в процессе, и ей остается довериться своим товарищам. Киана и Химека слышат раскаты грома, что приводит их к выводу, что Мэй находится где-то рядом, а ее друзья сражаются с Хешером господства. Пришло время прощаться. Эмоциональная сцена продолжается, когда Киана прощается с Химека, прежде чем пройти через дверь, разделяющую их. Химека уверяет ее, что для нее всегда будет место в ее сердце. Наконец, Киана приходит в сознание и встречается с Броней и Фухуа, делясь с ними тем, что произошло с ней. Теперь они должны выйти из этого места. Они замечают, что марионетки неподвижны из-за влияния силы Хешера Грома. Они решительно продвигаются вперед, пока их не перехватывают марионетки. Удивленная, увидев, что они уже победили Хешера пустоты, марионетка бросает вызов Киане. Хешер захватывает Фухуа и Броню. Киана, сдавайся. Броня, Фухуа. Силой апостола ты всего лишь... Без силы апостола ты всего лишь беглец. Отпусти их. Ты думаешь, что ты большая, гигантская, но действуешь как мелочь. Ты думаешь, что твои действия что-то смогут изменить? Ты не можешь изменить злобу в человеческих сердцах. Ты не сможешь изменить этот уродливый мир. Почти что. Вот там. Видишь? Ты не сможешь защитить их.
Это конец человечеству. Мы все неудачники. Ошибки. Люди... Ошибка. Я нет. Я не сдамся тебе. Они пали. Ты последняя. Нет. Никогда. Они никогда не сдавались. Сейчас мой ход. Чтобы что-то сделать. Чтобы сказать им, что они сделали. Правильный выбор. Все, ты закончил? Что? Сейчас мой ход. Надеюсь, тебе он понравится. Ты все еще пытаешься что-то сделать? Нет больше страдания. Ты не можешь ничего изменить. Киана не заботится об этом. Потому что она идиотка. А идиоты не сдаются. Огонь! Она изменила меня. Она изменила многих. Но сегодня она продолжает изменять мир. Я хочу дожить до конца. Мы здесь не остановимся. Твои идеалы никогда не смогут быть реализованы, потому что этот мир всего лишь был всегда уродливым. Это не так. Я понимаю, что это не солнечный свет и не радуга, но люди, которые меня научили всему, они научили меня не сдаваться. Я защищу все, что прекрасно в этом мире. Я освещу тьму, чтобы проделать путь свету. Наш путь вернуться назад домой. Киана, движимая силой своих товарищей и друзей, наконец удается победить Хешера Господства, который смиренно принимает свое поражение. Перед уходом Хешер Господства спрашивает, почему Киана
всегда побеждает, на что она отвечает, что это благодаря поддержке близких. Марионетка высмеивает это заявление и предупреждает, что в будущем простой веры в эту идею будет недостаточно, чтобы победить Ханкай. После ожесточенной битвы команда Гипериона устраивает эмоциональные похороны в память о Мурата Химека, используя ее последний меч в качестве репрезентативного символа. Тереза и Киана делятся трогательными словами, чтобы отдать дань уважения своему любимому учителю и товарищу. Когда алтарь наполняется воспоминаниями и наступает ночь, Райден Мэй появляется и выражает свою благодарность и оставляет букет цветов в знак уважения. После Мэй прибывает на место, где сидит Кевин на троне, и сообщает ему о поражении Хершера господства. Мэй рассказывает, что во время боя ее сознание было перенесено в неизвестное место, где неизвестная личность попыталась передать ей знания, хотя она не смогла сделать это из-за электромагнитного заряда Мэй. Было ли это существо богом Ханкай? Мэй в недоумении спрашивает Кевина. Кевин, известный герой человечества из прошлой эпохи, скрывает еще больше тайн. Мэй жаждет ответов, и Кевин говорит ей, что она готова искать правду. Вместе они идут по темному коридору и в конце сталкиваются с фигурой с розовыми волосами. Всем спасибо за просмотр, поставьте лайк этому видео, посмотрите другие видео на моем канале, у меня также есть гайды по Геншину, по Honkai Star Rail. Еще раз большое спасибо всем, кто смотрели это видео, подписывайтесь, кто не подписан, и увидимся в других видео на моем канале.